Eğer gelip bana sarılmazsan çok kötü şeyler olacak. Bu kadar zor olmamalı görüşmek. Unutma, zirve tek kişiliktir. Ben zirve değil, seni sürekli yanımda görmek istiyorum. Ben düzenli bir hayatımız olsa. Bir de evlilik teklif et, tam olsun Nisan. Evlen o zaman benimle. Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на мой канал. Не забудьте подписаться, чтобы получать уведомления о новых видео. Смогут ли Эшреф и Кадир выбраться из затруднительного положения в Кафаджилар? Ответит ли Динчер на вопросы Нисан о фотографии? Узнает ли Нисан, кто изображен на фотографии? Попытается ли Динчер запутать и ввести Нисан в заблуждение? Что Нисан хочет узнать о своем прошлом? Похищает ли Динчер Чикдема? Узнает ли Нисан, что Динчер пытается что-то узнать об Эшрефе? Почему Эшреф скрывается? Сможет ли Эшреф положить конец наркоторговле Кадира? Сможет ли Нисан начать жить с Эшрефом той жизнью, о которой мечтает? Примет ли Эшреф предложение руки и сердца Нисана, несмотря ни на что? Узнает ли Динчер о тайных встречах Эшрефа и Нисана? Все это и многое другое в этом видео. Если вы хотите, чтобы Эшреф и Нисан сохранили свои отношения, несмотря ни на что, и увенчали их свадьбой, а также хотите узнать, что задумал Динчер и как они отдалились от него, не забудьте поставить лайк и поделиться нашим видео. А теперь давайте перейдем к нашему анализу. Приятного просмотра! Вместе тайны прошлого и расчеты будущего будут течь одновременно. Судьбы Эшрефа, Кадира и Нисана снова пересекутся. Пока каждый сражается в своих битвах, их пути снова будут переплетены кровью, местью и любовью. Столкнувшись со смертью от рук Кафаджилар, охотников за головами, Эшреф будет вынужден сделать невольный шаг, чтобы вырваться из тьмы, в которой он оказался. Вражда между ним и Кадиром в этот момент трансформируется во временный союз, движимый необходимостью выживания. Хотя ни один из них не доверяет другому до конца, в тот момент, когда Кафаджилары загонят их в угол, поговорка «мы либо умрем вместе, либо родимся вместе» станет реальностью. Когда интеллект Эшрефа и гнев Кадира объединятся, ловушка Кафаджилар даст обратный эффект. Эшреф прорвется сквозь линию огня, сказав «сироты едины», и эта вспышка гнева перерастет в более сильный взрыв, чем мог предвидеть даже Кадир. Однако это спасение не положит конец их вражде. Напротив, теперь судьба каждого будет в их руках. Тем временем Динчер ввергнет Нисан в пучину душевной битвы. Фотография в руках Нисан будет не просто фотографией, а связующим звеном между прошлым и будущим. Пока Нисан пытается опознать людей на фотографии, выражение лица Динчера меняется. Зная, что раскрытие этой фотографии все разрушит, Динчер попытается ввести Нисан в заблуждение. «Человек, которого ты видишь на этой фотографии, не тот, за кого ты думаешь», — скажет он, но тревога в его голосе еще больше усилит подозрения Нисан. Любопытство, которое разгорается в Нисан, на самом деле проистекает из желания восполнить недостающие части своей личности. Нисан попытается узнать, кем она была в прошлом и какую правду о своей семье она скрывает. Ее мир рухнет, когда она поймет, что Динчер годами относился к ней как отец, но на самом деле видит в ней часть своего плана. Эта фотография не раскроет личность Нисан, а лишь объяснит, почему она скрывалась до сих пор. Среди людей на фотографии будет деталь, намекающая на прошлую связь Севди и Динчера. Когда Нисан осознает эту деталь, она подумает: «Значит, ты все это время знала обо мне». В тот момент, когда она узнает эту правду, вся власть Динчера над Нисаном пошатнется. Цель Динчера – направить Нисан не по правильному пути, а в своем собственном направлении. Он хочет сбить Нисан с толку и отдалить ее от Эшрефа, оставив одну. Динчер поймет, что связь Нисан с Эшрефом разрушила его собственные планы. Присутствие Эшрефа приоткроет завесу над прошлым, которое скрывал Динчер. Поэтому Динчер пригрозил Нисану предостережением: «Эшреф тебя погубит», но Нисан ему не поверит. Чикдем же, напротив, исчезнет в мгновение ока. Хотя поначалу исчезновение Чикдема кажется уловкой врагов Эшрефа, настоящая зацепка ведет к Динчеру.
Динчер узнает, что у Чикдема есть важные документы из прошлого. Поэтому он отправит своих людей, чтобы заставить ее замолчать. Когда Эшреф узнает об исчезновении Чикдема, он поймет, что за этим стоит Динчер, а не Кадир, и обратит все свое внимание на Динчера. Эта ситуация невольно заставит Нисана увидеть темную сторону Динчера. Эшреф будет бороться за уничтожение наркосети Кадира, одновременно сражаясь на два фронта после похищения Хайдарабабы. Последний шаг Кадира загонит Эшрефа в угол, но, как учил Якуб Баба, Эшреф прислушается прежде всего к своему сердцу, а затем к оружию. Веря в то, что чтобы уничтожить человека, нужно понять его, он обратит ловушки Кадира себе на пользу. Он отследит потоки товаров, вращающихся вокруг Кадира, выяснит связи мясников и на этот раз окончательно искоренит наркосеть. Однако эта борьба столкнет его лицом к лицу с более невидимым врагом, ведь теперь Кафаджилар объявит войну не только Кадиру, но и Эшрефу. Причина, по которой Эшреф скрывается, не только защита от врагов, он хочет уберечь Нисан от этой войны. «Если я затащу ее во тьму, она никогда не выйдет», — подумает он. Но когда Нисан начинает все осознавать, она понимает, что Эшреф держит ее на расстоянии под видом защиты. Эта ситуация создаст трещину в сердце Нисан. Но для Эшрефа эта разлука станет единственным способом жить. Слова «даже когда я далеко, я с тобой» станут ее молчаливой клятвой. Эйприл, однако, наконец, найдет свой собственный путь. Она отбросит свои страхи, чтобы жить с Эшрефом той жизнью, о которой мечтает. Она больше не будет певицей, а станет сочинителем песен своей жизни. Сияя в свете софитов, она будет чувствовать тени Эшрефа. След Эшрефа будет в каждом слове, в каждой мелодии. Однако, поскольку путь Эшрефа все еще пронизан кровавым прошлым, он не сможет встретиться с Нисан. Нисан подумает про себя: «Однажды я хочу, чтобы ты был рядом со мной, а не на сцене», но она будет знать, что до этого дня Эшреф не сможет сказать «да» ни на что. Последний секрет, который хранит Эшреф, определит его ответ на предложение руки и сердца Нисан. Он не сможет сказать «да», не оставив прошлое позади и не очистив свое имя. Потому что в глазах Эшрефа брак – это не просто любовная связь, это означает принятие ответственности. «Если я не смогу защитить тебя, если я не смогу заставить тебя улыбнуться, это обещание для меня запретно», – подумает она. Но Нисан увидит, что Эшреф, борясь с этой тьмой, на самом деле сохраняет в ней доброту. Когда он говорит «ты уже женился на мне, Эшреф», от всего сердца вся горечь Эшрефа растворяется. В конечном итоге Эшреф и Нисан снова окажутся в одной точке посреди всех бурь, уготованных им судьбой. В конечном счете Эшреф расстроит козни Кадира, разоблачит ложь Динчера и поможет Нисан узнать правду о своем прошлом. Но эта победа не будет легкой. Как всегда, Эшреф защитит своих близких, сжигая собственное сердце. И эта серия ознаменует собой как конец войны, так и первый шаг к новому началу. На этом мы завершаем очередной анализ. Вы можете поделиться своим мнением в комментариях. Не забудьте подписаться и включить уведомления о новых видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.